Начали. Камера. Значит, дело решено. Камера. О, боже. Маркер. Камера. Забирай Барбосу. Злобного гомункула и его дружка с деревянным глазом. Начали. Вернись. Снимай, вернись. Начали. Маркер. Теперь получится. Зуб дай. Спокойно. Начали. Камера. Забирай Барбоса. Злому гомункула и его... Руль на борт. Левого руля. Ручу ветру. Эй, отставить. Попробуй что-нибудь еще. Он не бредет. Не знаю, что получится. Я все делаю не так. Может, начнем заново? Простите, Ваше Величество. Но миру, который мы знаем, сегодня точно конец. И я не позволю таким, как Беккет, известный также как Катлер Беккет. Моя борода! Привет, моя борода! Кто-то должен следить, чтобы мир вращался как надо. Люди те, кем они. В фильмах Диснея нельзя ругаться. Его предупреждали. Маркер. Мистер Гейбс, вы не в курсе, почему уплыл мой корабль? Корабль? Разберись с моим долгом, Джонсу. Гарантируй мне свободу! Что это? Снято. Почему ты не рассказал мне? Внимание. Я пытаюсь работать. Снято. У нас проблемы со шляпой. Калипсо! Я склоняюсь перед тобой, как слуга. Ты сдул мою шляпу. Дружище, лучше не будем забывать реплики. Разве их надо помнить? Вернись на место, матрос. Уверяю вас, намерен на самое честное. Отдайте. Она просит прощения. Самые честные. Уверяю вас, намерен на самые честные. Снято, хорошо. Надо бы поставить большие окна. Мне нравится ветер. Простите, меня поймали. Я правда подумаю о больших окнах. Мне нравится ветер. О, боже. Спасибо, снято. И камера? Мерзавец. Снято. Это сильно. Значит, дело решено. Снято.
Отлично.